Вот панели. Вот я серединку взял. Я взял от потолка, потому что здесь у нас шторы придут. Вот шторы придут, и как раз вот это расстояние одинаково будет все. Я подгонял. Вот внутрь потолка он заходит, все. Видите? Вот так вот. Вот такая у нас красота. Плинтуса все поклеены, на покраску все готово. Все. Все радиаторы все помыл здесь полностью чисто. Все, я убрался. Чисто покраска у нас. Как-то так.